talk. Hey guys, welcome to my channel. Welcome. My name is Sandra. If you're new here, please consider subscribing. And if you're returning, thank you so much. So I had a couple of people ask me, do we go to church in Russia? So today I'm going to church and I just decided, let me just take a few clips. I feel like it's not going to be a long video, so just stay tuned and I will show you my church. Спасибо Тебе за Твое присутствие сейчас в этом месте, Дух Святой. Прямо сейчас я молю Тебя, Господь, пусть Твоя сила с неба, пусть Твоя сила, которая внутри нас, она находится, она производит свою работу. Дух Святой, утешай прямо сейчас. Пусть внутреннее исцеление приходит прямо сейчас, исцеление всяких ран, душевных ран во имя Иисуса. Пусть уходит всякий обид, всякое непрощение, всякие твердыни, всякие преграды, которые мешают сегодня молиться, открыться перед тобой, исповедоваться, преграды, которые мешают иметь общение друг с другом, в семьях, может быть, с детьми, в церкви, с братьями и сестрами. Пусть сегодня, Господь, все растворится в Твоей любви, в Твоем присутствии, придет свобода. Аллилуйя. Придет истина, которая освободит нас. Чтобы мы, Господь, истинно свободны были, чтобы нам иметь эту совершенную радость. Радость в Духе Святом, радость с неба, радость, которая не зависит ни от каких обстоятельств, ни от какой погоды. Аллилуйя, просто радость внутри. Давайте я буду проводить.
милости, благодати Твоей, Бог, мы говорим Тебе, открывая свои сердца, склоняя свои колени пред Тобой, Господь. Мы говорим Тебе, Твоя милость и благость Твоя. Мы говорим Тебе, Твоя любовь и победа, Бог. Мы благодарим Тебя за Твое святое присутствие в нашей жизни. Мы благодарим Духа Святого за то, что Он, царствует в нашей жизни. Иисус, мы жаждем Тебя, мы благодарим Тебя за то, что более 2000 лет назад Ты отдал себя на крест за каждого из нас, ради нашего оправдания. И сегодня мы воздаем Тебе всю славу, всю честь, всю хвалу. Сегодня мы поем Тебе. Сегодня наши сердца ликуют пред Тобой. Сегодня наши сердца, они просто поют песню любви, они поют песню хвалы. Господь, мы благодарим Тебя. Благодарим Тебя за то, что